Давайте смотреть. У нас здесь кухня, новая стиральная машинка, мойка, холодильник присутствует, такая барная стоечка, диван новый, напротив телевизор, кондиционер присутствует в этой комнате, санузел представлен душем, душ, зеркальное все. И давайте смотреть, это шифонер, очень вместительный шифонер. И здесь вот такое большое окно во всю стену, вид на море. Две кровати большие стоят, видим Wi-Fi прикручен, интернет и вид из окна. Такой вид из окна на море. Такая квартира